personne ne demande ce que ça veut dire, Samadeva. Никто из вас не спросил, что же это такое самадева? Non? Vous Нет? savez? Вы же знаете? Non. Нет. Sama, Сама c'est la danse, – это танец, c'est l'écoute. это слушание. Et Deva, И дева ce sont les dieux, – это Бог или боги, ou les esprits de la nature. или духи природы. Ça veut dire que c'est partir à la recherche Это значит отправиться на поиск de ce qu'il y a de plus grand en nous. того, что является великим, самым великим внутри нас. Et être nouveau en contact avec les esprits de la nature, И быть вновь в контакте с духами природы, mais aussi d'être en contact avec nos émotions, nos pensées, но также быть в контакте с нашими эмоциями, мыслями la force qu'il y a derrière tout cela. и всеми теми силами, которые стоят за всем этим. Et on le pratique aussi surtout à travers une des méthodes psychocorporelles И мы особенно практикуем это через один из психотелесных методов, qu'Idriss Laor a rebaptisé il y a quelques mois. который буквально несколько месяцев назад Идрис Лаур переименовал. Ça s'appelait l'euphonie gestuelle du Samadeva au départ. Изначально это называлось эйфония жестов Самадева. Ensuite, ça a été le yoga des derviches. Затем это называлось йогой дервишей. Et aujourd'hui, ça s'appelle à nouveau le Lahore Samara Yoga. И на сегодняшний день это называется вновь Лаур йога Самара. Et bien sûr, vous avez pu entendre le mot Samara. И, конечно же, вы наверняка слышали слово Ça Самара. veut dire que toutes ces connaissances viennent des maîtres de Samara. Это значит, что все эти знания, они пришли от мастеров Самары. Et bien sûr, cette région de Samara qui est en Russie. И этот регион Самара, который находится в России, Mais находился. Idriss Laor nous dit que ça s'étend à toute la vallée de Samara. Ça veut dire que ces connaissances viennent de cette région-là. Но Идрис Лаур говорит о том, что это долина Самары, то есть эти знания, они пришли изначально, основывались в этой долине, не город только, а долина Самары. Mais lui a appris toutes ces connaissances auprès d'une confrérie derviches qu'on appelle les derviches Hakim. Но сам Идрис Лаур обучился этим знаниям в братстве дервишей, дервишей Хаким. Donc ce sont des connaissances très très anciennes. То есть это очень древние знания. Et donc Idriss Laor les a transmises en Occident maintenant depuis 30-40 ans. И на сегодняшний день Идрис Лаур передает их на Западе в течение уже порядка 30-40 лет. Beaucoup de ces connaissances qui étaient gardées secrètes par cette confrérie des derviches Hakim. И большинство этих знаний сохранялось в секрете этим братством Хаким, дервишей. Dont Idriss Laor est le dernier des dépositaires И таким de образом cette Идрис tradition. Лаур является последним носителем этих знаний, этой традиции.